Всем привет! Меня зовут Эльвира Парашитова, и сегодня я хочу с вами поделиться своим личным отзывом применения комплекса «Эффектор». Буквально вчера вечером я почувствовала первые признаки заболевания. Это, конечно, симптомы першения в горле, заложенность носа, но я поняла, что пора действовать. Что я сделала? Я взяла одну сашеточку комплекса «Эффектор», применила его, укрылась своим волшебным одеялом, и на утро я проснулась бодра, энергично, совершенно здорова, никаких нет признаков и симптомов. Поэтому всем рекомендую обратить внимание на такой уникальный комплекс. Он действительно очень эффективный, результативный.